Хонду Фрит поставили. Смотрим, тут у человека. Да, стоечки что-то мокренькие. Так, идем на шланги тормозные. Здесь нормально. Балка. Здесь у нас тормозной шланг лопнул. Здесь тоже уже лопнул. Видимо, будут пузыри. Вот, Да. бежит. И здесь бежит. И там бежит. Пыльник шаровый. Шаровый. Коренной сальничек, видимо, подтекает. Смотрим, вот сейчас каранчем еще. Ты поменял, да, получается, летом? Да, рейку? весной где-то так. Всего лишь полгода, что ли. Ага. Вот, поджимаем. И шум пропадает. Так, проверяем фондочку на шумы. Раз подшипничек. Так, с этой стороны, ну,